Шримад-Бхагаватам, песня пятая, песня, глава первая. The chapter is entitled Activities of Maharaj Priyavrata. И глава называется Деяния Махараджа Приявраты. Text 15, correct? Is it here? No, it's the one. Text 15. Too long to fit on the board. Too long to fit on the board. Isha Isha Bhavishtamya Ana, that's better. Avarun Mahenaga Dukam Sukam Vaguna Karma Sangat Astayat Tatad Yad Ayungtanatas Chaksush Matanda Ivani Yamanaha. Translation. My dear Priyavrata, according to our association with different modes of material nature, the Supreme Personality of Godhead gives us our specific bodies and the happiness and distress we achieve. We must therefore remain situated as He is and be conducted by the Supreme Person. One must therefore remain situated as He is and be conducted by the Supreme Personality of Godhead, exactly as a blind man is led by a person who has eyes with which to see. Шримад Бхагаватам 5.1.15, перевод. Дорогой Приеврата, в зависимости от того, под влиянием каких гун материальной природы мы находимся, Верховный Господь дает нам то или иное тело и посылает те или иные радости и страдания. Поэтому нужно всегда занимать свое естественное положение и повиноваться Верховной Личности Бога, подобно тому, как слепой повинуется поводырю. Умгьянатимирандасья джанаганасалакайям Шрилитам йена тасмай шикарейнаха Шри Чайтанья Манувишам Сарвитам йена бхутале Свайам рупа карамая дадати самбадатика Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гадара Вараса Сивасадхива Брахмавинда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So a nice example of the blind person being guided by others. И здесь хороший пример слепца, который должен быть водим другим. But we have to agree to be guided. И мы должны быть согласны, чтобы быть ведомыми. And we have to want to please the Lord. И мы должны желать удовлетворить Господа. So we have to do something from our side also. Мы должны делать что-то с нашей стороны также. We may be blind, but still we have to understand that vision is possible if we agree. Мы можем быть слепыми, но мы должны понимать, что видение возможно, если мы согласны на это. Most people are blind, they just take it, well, that's the reality, I'll just do whatever comes, you know, I'll just become more and more implicated. И многие люди соглашаются, что они слепцы, но они на этом и заканчивают. Они думают, что я слепец, и ничего нельзя поделать с этим. Therefore, guru is required. Поэтому гуру необходим. And we pray to guru, Om Agyana Timirandasya. I'm born in ignorance. И мы возносим молитву духовному учителю. Я рожден во тьме невежества. Please open my eyes with the torchlight of knowledge. Пожалуйста, раскрой мне глаза светочем знания. When we have knowledge, then we understand. Being directed by the Lord is our natural position. Если у нас есть знания, мы понимаем, что быть ведомым Господом — это наше естественное положение. Otherwise, we're being directed by our mind and senses. Иначе мы будем ведомыми нашим умом и чувствами. But our constitutional position is to be dependent. Наше естественное положение — это быть зависимым. Just like a blind man, he's dependent on others. Так же, как и слепец, он зависим от других. So we can be dependent on our mind and senses, or we can be dependent on God. И мы можем быть зависимыми от наших чувств и ума, или мы можем быть зависимыми от Господа. So guru is required to help us not to go back to being guided by the mind.
И духовный учитель необходим нам для того, чтобы не быть зависимыми опять от ума. That we keep ourselves steadily under the protection of the Lord. Чтобы держать нас стабильно на под защитой Господа. Then we'll be rightly situated. Тогда мы будем на правильной платформе. Then we'll begin to experience nectar at every moment. Тогда мы начнем испытывать нектар каждую секунду. This is described in chapter 9, text 2. Это описывается в главе 9, текст 2. There Krishna says, Rajavidya, Rajagriham, this is the king of education, the perfection of religion. Там Кришна описывает, что это царь знания. Because it gives direct perception of the self by realization. Потому что оно дает нам реализацию, дает нам чувство, что it is everlasting, it is joyfully performed. Когда мы исполняем это, мы чувствуем счастье. Это знание, царь знания, самый сокровенный стайн. Это чистейшее знание, и поскольку оно дает человеку живой опыт постижения природы своего «я», оно является совершенной религией. Знание это вечно, и постижение его радостно. So this is our goal. We want to be guided by the Lord. И это наша цель. Мы хотим быть ведомыми Господом. Or the Lord's representative. Или представителями Господа. But the Lord's representative is required because we're coming from the material side. И представитель Господа необходим, потому что мы из материального мира. So we may think we're being guided by God, but it's just a false ego. И мы можем думать, что мы ведомы правильно, но это может быть просто наше ложное эго. We see practically in the name of religion so much sin is performed. Мы можем видеть на практике во имя религии столько греха совершается. Purport. By material means, one cannot avoid the happiness and distress unique to his particular body. С помощью материальных средств невозможно избежать тех радостей и страданий, которые нам суждено испытать в нашем нынешнем теле. Therefore, we're dependent. И это значит, что мы зависимы. And Maya says, "No, you can be independent." А Майя говорит: "Не, подожди, ты можешь быть независим." What is that independence? И что это за независимость? Just like Prabhupada, when he came to America, he saw that women were agitating for independence. Пример приводится, как Прабхупада, когда он приехал в Америку, он видел, как женщины, они сетуют за независимость. Yeah. And Srila Prabhupada said, what is that independence? The independence is that woman gets pregnant, a man goes away. И что это за женская независимость, говорил Прабхупада? Это когда женщина беременеет, а мужчина уходит. Then the lady is left in a awkward position. И женщина остается в странном положении. She can kill the child, or she can bear the child. In any case, it's difficult. Она может сделать аборт, или она может растить этого ребенка. Но в любом случае, это сложное положение. So in the same way, we're all in an awkward position. В такой же ситуации сложной и мы. But we think we're independent. Мы думаем, что мы независимы. This is called Maya. Это называется Maya. Yeah. The illusory energy is bewildering us. Иллюзорная энергия сводит нас с толку. Not some devil is forcing us, but we are choosing incorrectly. Не какой-то там сатана побуждает нас, но это наше неправильное побуждение. Then when our eyes are opened with the by the mercy of Guru, we can see things as they are. И когда наши глаза открываются светочем знания по милости Господа, мы понимаем, что к чему. Then we can declare our dependence on the Lord. И мы можем провозгласить нашу зависимость от Господа. This is a real independence. И это есть настоящая независимость. That I agree to be guided by the Lord. Я соглашаюсь быть ведомым Господом. There are 8,400,000 body forms, each destined to enjoy and suffer a certain amount of happiness and distress. В каждом из 8,400,000 видов жизни живые существа испытывают отведенное им количество радостей и страданий. This we cannot change, for the happiness and distress are ordained by the Supreme Personality of Godhead, in accordance with whose decision we have received our bodies. Изменить это не в наших силах, потому что и радости, и страдания посылает нам сам Бог, Верховная Личность, по велению которого мы получили свои тела.
Since we cannot avoid the plan of the Supreme Godhead, we must agree to be directed by Him, just as a blind man is led by a person who has eyes. Раз уж нам все равно не избежать того, что предначертано Всевышним, значит, мы должны согласиться, чтобы Он вел нас, как зрячий ведет слепых. Under any circumstance, if we remain in the condition allotted to us by the Supreme Lord and follow His instructions, we will become perfect. В каком бы положении по воле Господа мы ни оказались, если мы будем оставаться в этом положении и всегда следовать наставлениям Всевышнего, то достигнем совершенства. So this point is made in Haridas Thakur's dealing with the prisoners. И также есть момент, как Харидас Такур, он обращается с заключенными. He was arrested by the Qazi for chanting Hare Krishna. Харидас Такур был арестован Qazi за то, что он Hare Krishna повторял. He was born in a Muslim family, so that the Muslim magistrate, he didn't like that he had become so-called Hindu. Харидас Такур, он был рожден в мусульманской семье, но всем не понравилось то, что он начал воспевать Харе Кришна. So he was brought to the prison. When the other prisoners saw him, they had heard of him, and they could see by his effulgence that he was not an ordinary person. И когда его притащили в тюрьму, другие заключенные смотрели на него и могли понять, что это необыкновенная личность, от этого исходило сияние. So the first thing they thought, by his influence we can get out of this prison. И некоторые из них подумали, по его милости мы можем вырваться из этой тюрьмы. He could understand their mentality. И он мог определить их желания. So his first instruction was to them, don't think you have to change your position to make spiritual advance. Он понял, что они хотят выбраться из тюрьмы с его помощью, и Харидас Такур сказал им, не думайте, что изменение вашего положения может влиять на ваш духовный прогресс. Real liberation comes from within. Настоящее освобождение исходит изнутри. Not that we have to change our position and then we'll get the result. Это не так, что мы меняем какие-то внешние обстоятельства и потом получаем плод. We have to change our heart. Мы должны изменить свое сердце. Give up our false ego. Избавиться от ложного эго. Agree to be guided by the Lord. И согласиться быть ведомыми Господом. The main purpose of life is to follow the instructions of the Supreme Personality of Godhead. It is such instructions that constitutes one religion or occupational duty. Вот наше предназначение – следовать наставлениям Всевышнего. Именно из Его наставлений складывается религия, определяющая обязанности человека. This is the main purpose of life. Это главная цель жизни. But it's only available in human form. Но она возможна только в человеческой форме тела. So if there's some urgency, we should take it seriously. Если есть какая-то необходимость острая, мы должны принять это серьезно. Otherwise, by our karma, we again may become dog or cat. Иначе говоря, иначе мы можем под влиянием кармы опять попасть в кутело собаки или кошки. Eating all nasty things. И кушать разную ерунду. So we want to use this opportunity. Мы должны использовать эту возможность. Sometimes the example is given: a man is doing business his whole life. Иногда приводится пример, как человек занимается бизнесом всю его жизнь. Then suddenly an opportunity will come, that if he takes it, he can become a very rich man. И однажды в жизни такого бизнесмена приходит определенная удача и возможности, если он ее воспользуется, он может стать очень богатым. So now we have human form of life, and everything is favorable. И сейчас в человеческой форме жизни это благоприятно. Все to make a solution to old age, disease and death. Расправиться раз и навсегда с рождением, болезнью, старостью. We have the guide, Śrīla Prabhupāda and Krishna. We have the literature. Everything is favorable. У нас все есть для этого. У нас есть наставление Śrīla Prabhupāda, у нас есть священное писание. Все благоприятно. But we have to take the opportunity. Но мы должны использовать эту возможность. When I was first coming to Krishna consciousness, I had a dream. I could see that Krishna consciousness is like a big, delicious sandwich. И когда я только присоединился к движению сознания Кришны, у меня был интересный сон. Я подумал, что я приснился, что движение сознания Кришны это как огромный вкусный бутерброд. And it was just waiting for me to bite it. Который только и ждет, чтобы я укусил его.
But I had to bite it. It's not going to come into your mouth by itself. Но я должен сделать усилие, я должен укусить его, он сам не прыгнет ко мне в рот. We have to take Krishna consciousness. Мы должны взять сознание Кришны. It's not very difficult. Это не так сложно. Just like we say, rise early in the morning. Мы советуем вставать рано утром. But this is the best time of day. Это лучшее время дня. But our habit is so bad that we sleep until late. Но у нас такие привычки странные, мы очень долго много спим. But once the habit is there to rise early, then we feel very joyful. А если мы просыпаемся пораньше, у нас радостное настроение. Other things like that also. И другие вещи также. We say no illicit sex. Мы говорим нет незаконному сексу. Otherwise, illicit sex just causes a burning of the heart. Иначе незаконный секс приводит только к терзаниям сердца. No intoxication. Нет интоксикации. Already we're intoxicated with our little position, whatever we have. So why should we take more intoxication? How will that help us? Как это нам поможет оставаться под дурманивающими веществами? Это нам не поможет. Meat eating. Мясоедение. The meat eating, it means that we're killing unnecessarily some animal. Мясоедение значит, что мы убиваем кого-то, какое-то животное просто так. Even the scientists say that the meat eating is not good for you. Даже ученые сейчас подтверждают, что мясоедение это не так хорошо для нас. And gambling. И азартные игры. So this is like why gamble if we have a sure thing? Зачем нам азартные игры, если у нас есть твердая основа какая-то? We can. A gambler is always risky. Игроки они всегда рискуют. But we're not. We have no risk. А у нас нет рисков. We have a proven path. У нас есть подтвержденный путь. Yenakatasa Panta. So it's already been taken by many great saints in the past. Которые многие мудрецы прошлого прошли уже этот путь. It begins just by what we're doing now, hearing. И все начинается с того, что мы делаем сейчас, со слушания. This is so difficult. Разве это сложно? We hear regularly, then we chant, we tell others about it. It's a very simple process. Регулярно слушаем, говорим другим. Шравинам киртанам. Очень интересный и легкий процесс слушания и воспевания. In Bhagavad Gita, therefore, Lord Krishna says, Sarva Dharma Pratyaja, Mamekam Saranam Braja, give up all other engagements and simply surrender unto me. This process of surrendering by following the instructions of the Supreme Personality of Godhead is not meant for any particular caste or creed. Bhagavad Gita, Господь Кришна говорит, 18.66, оставь все прочие занятия, просто предайся мне и следуй за мной. Предаться Верховному Господу и следовать Его наставлению может любой, независимо от вероисповедания или касты, как браман, так и кшатри, вайши или шудра. So it's not just for one class of men. Anybody can take it and get the result. Это не для каких-то особых людей. Это для каждого. Любой может принять это и получить результат. Everyone can adopt this process. As stated in this verse, Chatur mastanda iva niyamataha niyamanaha. One should follow the Lord the way a blind man follows a person who has eyes. Этот путь открыт для всех. Господь Брама говорит здесь, что нужно идти за Верховным Господом так же, как и слепой идет за поводырем. Если мы будем идти за Господом, следуя наставлениям. If we follow the Supreme Personality of Godhead by following the directions He gives in the Vedas and Bhagavad Gita, our lives will be successful. Therefore, the Lord says, Man manabhava madbhakto madhyajimam namaskuru mame vasyasi satyam te patichanai priyosime. Always think of me, become my devotee, and offer respects and obeisance unto me. Then you will certainly come back home, back to Godhead. I promise you this because you are my very dear friend. Если мы будем идти за Господом, следуя наставлениям, которые Он дает в Ведах и в Бхагавад-гите, наша жизнь непременно венчается успехом. Господь говорит, «Всегда думай обо мне, стань моим преданным, в глубоком почтении склоняйся передо мною, и ты непременно вернешься домой к Богу, я обещаю тебе это, ибо ты очень дорог мне». Бхагавад-гита 18.65. This instruction is meant for everyone, Brahman, Kshatriyas, Vaishyas and Sudras. If everyone or anyone from any division of life surrenders to the Supreme Personality of Godhead and follows His instructions, his life will be successful. Эти слова Господа обращены ко всем, и к браманам, и к кшатриям, и к вайшьям, и к шудрам.
Какое бы положение в обществе человек ни занимал, если он предастся Верховному Господу и будет следовать Его наставлениям, то обязательно достигнет высшей цели. Someone may ask, well, why doesn't everybody do it then? И кто-то может спросить, тогда почему не каждый следует этому? So that's our question, why doesn't everybody do it? И у нас тоже такой вопрос, почему бы каждый не воспользовался этой возможностью? We see we didn't do it before because we didn't meet a pure devotee like Srila Prabhupada. И мы видим на практике, что мы не делали это, потому что до этого у нас не было контакта с чистым преданным Шрила Прабхупадой. So Prabhupada has given us this opportunity. Шрила Прабхупада дает нам эту возможность. So we should take it. И мы должны принять ее. It's a great good fortune. Это особая великая удача. Bhagyavanaji, by the greatest good fortune we meet such a pure devotee. По особой великой удаче нам представилась возможность встретить чистого преданного. On the level of Christ. На уровне Иисуса Христа. Yes, because he is also obedient son of God. Также потому что он тоже сын Бога, который повинуется Господу. But he came at a time when the people were more able to hear the message. И он пришел именно в то время, когда люди более способны слушать послание. We can see just by the way that people dealt with Lord Jesus. И мы можем видеть, как люди, они обращались к Господом Иисусом. Why they crucified him? Почему они распяли его? What kind of low class people? He's talking about the kingdom of God and how we can go to him, and because of that he was crucified. Что за поступок такой? Он рассказывал нам о Царстве Божьем, а они взяли и распяли его. And Muhammad also was preaching to these people. The first thing he had to tell them, don't have sex with your mother. Мухаммед также, когда он проповедовал таким людям, он первое, что он учил этих людей, это не занимайтесь сексом со своей матерью. So Prabhupada came at a time when people were a little more thoughtful. И Прабхупада пришел именно в то время, когда люди более разумные. They weren't so much under the influence of passion. Они не были настолько поглощены раджа-гуны. So he was able to inject this Krishna consciousness into the impious lives of the sinful population. И они были способны принять это сознание Кришны injected, you know, как укол, как инъекция. The previous verse has given the analogy of bulls moving under the direction of a driver of a bullock cart. The bull, being completely surrendered to the driver, remains wherever the driver wants to place him and eat whenever he wants them to eat. Similarly, being completely surrendered to the Supreme Personality of Godhead, we should not aspire for happiness or regret distress. We must be satisfied with the position allotted to us by the Lord. В предыдущем стихе приведена аналогия с запряженными в повозку быками, которыми правит погонщик. Во всем покорные погонщику быки останавливаются там, где он считает нужным, и едят только то, чем он их кормит. Так и мы, что он нам посылает, а не искать каких-то радостей или сокрушаться о потерях. This is difficult because we lament and we hanker. Это сложно, потому что мы сожалеем и мы расстраиваемся. We blame others for our position. И мы виним других в нашем положении. But we have to get past that idea. И мы должны избавиться от этой идеи. Whatever is happening to us is due to our karma. Все, что бы с нами ни происходило, результат наших собственных деяний. We should accept it and see the hand of the Lord there. Мы должны принять это и видеть руку Господа во всем, что происходит с нами. Then from any position, good or bad, we can make spiritual progress. И тогда с любой платформы что-то происходит, хорошее или плохое, мы можем прогрессировать духовно все равно. But just like the prisoners, they're thinking, no, no, first let us get out of jail, then we'll be Krishna conscious. И как с тем примером с заключенными, сначала они думали, что нужно выбраться из тюрьмы, а потом мы станем сознающими Кришну. But that won't happen. Но это не происходит так. Therefore the aphorism, atata jignasya, atata brahma jignasya, now you should do it. Поэтому афоризм звучит так, атата брахма джигьяса, сейчас вопрошай о брахмане. Don't wait for some future. Не жди какого-то момента в будущем. Because in the future circumstances we cannot again dissuade you from taking to Krishna consciousness. Потому что будущие обстоятельства могут опять сбить тебя с пути сознания Кришны. We should follow the path of devotional service and not be dissatisfied with the happiness and distress that God has given us.
Нужно идти путем преданного служения, терпеливо, без всякого недовольства, переживать любые радости и страдания, которые уготованы нам по воле Всевышнего. People in the material modes of passion and ignorance generally cannot understand the plan of the Supreme Personality of Godhead with its 8,400,000 forms of life. But the human form affords one the special privilege to understand this plan and engage in devotional service and elevate oneself to the highest position of perfection by following the Lord's instruction. Люди в гунах страсти и невежества не способны постичь замысел Верховной Личности Бога, согласно которому каждое живое существо попадает в то или иное тело и испытывает определенное количество страданий и наслаждений. Всего существует 8,400,000 типов тел, однако только человеческое тело дает душе особое преимущество. Возможность понять замысел Господа, посвятить себя преданному служению и, следуя наставлениям Господа, взойти на высшую ступень совершенства. The entire world is working under the influence of the modes of material nature, especially ignorance and passion. But if possible, but if people engage in hearing and chanting about the glories of the Supreme Lord, their lives can be successful and they can be elevated to the highest perfection. Весь мир находится во власти гун материальной природы, главным образом гун страсти и невежества. Но если люди станут слушать Верховному Господе и прославлять Его, их жизнь изменится к лучшему, и они смогут достичь высшего совершенства. This is explained very nicely in the 14th chapter of Bhagavad Gita. Это хорошо объясняется в 14 главе Бхагавад Гиты. We mentioned last night the two verses that two important verses. Мы упоминали два важных стиха вчера вечером. But even those in the mode of goodness, they're also conditioned. Но даже гуна благости тоже обуславливает. And generally, they improve their living conditions, so they feel a sort of happiness. Благодаря гуне благости люди как-то улучшают свои внешние обстоятельства, материальную жизнь, и чувствуют какое-то счастье. So in that happy condition, if we tell them, "Come and you can transcend this material world," they say, "No, I like this material." И если мы обращаемся к таким людям в гуне благости и говорим, выходите с платформы гуны благости и перебирайтесь на духовную платформу, они возражают, нет, нам здесь хорошо. I have a very good position. У меня очень хорошее положение. People look up to me. Люди смотрят на меня снизу. I'm a teacher. Я учитель. I'm a scientist. Я ученый. I have a big reputation. У меня большая репутация. I have good money coming. Большой доход. Nice family. Хорошая семья. Why you want me to give this up? Почему ты хочешь от меня, чтобы я от этого избавился? Maybe you're not happy, but I'm happy. Может быть, ты несчастлив, но я счастлив. This is the mode of goodness. Это гуна благости. So there's no chance of liberation. Там нет шанса освобождения. Where were we? Oh, yeah. In the Brihad Naradiya Purana, it is stated, what is it stated? Hari Nama, Hari Nama, Hari Nama, Kevala, Lalua Nasteva, Nasteva, Nasteva. In this age of Kali, there is no other way, no other way, no other way for spiritual perfection than the holy name, the holy name, the holy name of the Lord. Брихан Радия Пуране сказано, в нынешний век, Кали-югу, нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути к духовному совершенству, кроме святого имени, святого имени, святого имени Господа. Everyone should be given the chance to hear the holy names of the Supreme Personality of Godhead, for this will gradually, for thus one will gradually come to understand his real position in life and be elevated to the transcendental position above the modes of nature. Надо каждому дать возможность слушать святые имена Верховной Личности Бога. Слушая святые имена, человек постепенно осознает свое истинное предназначение и, поднявшись над гуной благости, достигнет трансцендентного уровня. Thus, all impediments to his progress will be cut to pieces. In conclusion, therefore, we must be satisfied in whatever position we have been put into by the Supreme Personality of Godhead, and we should try to engage ourselves in his devotional service. Then our lives will be successful. Таким образом, все преграды на его духовном пути будут разрушены. Итак, мы должны довольствоваться тем положением, которое определил нам Верховный Господь, и стараться преданно служить Господу. Тогда мы непременно достигнем высшие цели жизни. Thank you, Śrīla Prabhupāda. Спасибо, Śrīla Prabhupāda. Giving us very nice purport. Ну, там очень хороший комментарий здесь. And we could read the verse again. Мы можем прочитать стих еще раз. Дорогой Приаврата, в зависимости от того, под влиянием каких гун материальной природы мы находимся, Верховный Господь дает нам то или иное тело и посылает тем или иные радости и страдания.
Поэтому нужно всегда занимать свое естественное положение и повиноваться Верховной Личности Бога, подобно тому, как слепой повинуется поводырю. You can see Prabhupada's purport is just as you can say authorized as the verse. И мы можем видеть, как в комментарии Шилрупады настолько же авторитетен, насколько стих. Because he's not an ordinary man giving some speculation. Потому что это не Шилрупада, это не обычный человек, который спекулирует. Therefore his words are like shastra. Поэтому его слова это шастра. Okay, any questions? А что значит доверять Господу и как мы можем это применять в нашей повседневной жизни? What does it mean trust the Lord and how we can apply this trust to the Lord in our circumstances in our life? Yeah, that's what I mentioned that we need a guru. Это я упоминал, это значит, что нам нужен гуру. So we have to test, is a guru trustworthy or not? И мы должны проверить, достоин ли гуру нашей веры или нет. Therefore, in the Vedic literature, generally it's advised one lives with a guru for 1 year, at minimum, before he takes initiation. Поэтому в ведической традиции было такое, что ученик должен прожить с гуру хотя бы 1 год и перед тем, как получать инициацию. Then he can test the guru. И он может проверить гуру. Is he actually speaking according to shastra? На самом деле гуру говорит в соответствии со священными писаниями. Then we can accept it and take his guidance. Тогда мы можем принять его и следовать его наставлениям в нашей жизни. What was his question again? What does it mean trust the Lord and how to apply this trust in the Lord in our life? So you can trust the Lord by taking an instruction and making an experiment. If you follow his instruction, then you should get a result. Yeah, мы можем доверять гуру, исследовать его наставлениям и посмотреть, как дальше двигается наша жизнь. And Krishna's instruction also. И исследовать наставлениям Кришны также. In other words, even before you accept a guru, Krishna can help you to approach a guru. To see the necessity of approaching a guru. Принимать духовного учителя, Кришна дает нам милость для того, чтобы поняли, что нам необходим духовный учитель. If what Krishna says, just try to understand this truth by approaching a self-realized soul. Inquire from him submissively, render service unto him. The self-realized soul can impart the knowledge unto you because he has seen the truth. Поэтому Кришна в Бхагавад-гите говорит, для того, чтобы познать абсолютную истину, следуй наставлениям моего чистого преданного, того, кто уже познал абсолютную истину, предайся ему, вопрошай его, и таким образом ты познаешь меня. So this way, Guru and Krishna both will help you, and then you'll get the experience. Таким образом, духовные учителя Кришна вдвоем помогают нам, и таким образом можем получить реализацию, опыт. It's like you want a test. If you have a meal, do you have to get a test from somebody that you're full? Например, когда мы кушаем, неужели нам нужно у кого-то спрашивать, насколько мы сыты? Or you have the direct experience. Или мы можем сами чувствовать это. You get the direct experience, right? Мы можем сами чувствовать это. You don't have to go to somebody and please tell me, am I full or not? Не надо нам идти кому-то спрашивать, я сыт или нет, помоги мне понять. You know, you feel. Ты чувствуешь это, я сытый. So similarly, if you take this instruction seriously from the Guru and Krishna, then you'll have the direct experience. Также, если мы непосредственно принимаем эти наставления в нашей жизни от Гуру и Кришны, мы получаем опыт, собственный опыт. So that's how you test it in your own life. Так мы применяем это и тестируем это в нашей жизни. Prabhupada wants everybody to become independently thoughtful, to understand this process. Прабхупада, он хотел от нас, чтобы мы индивидуально мыслили, каждый из нас, принимая этот процесс. He didn't want just blind followers. Он не хотел просто глупцов, которые следуют слепо. Then at least the fanaticism or sentiment. Иначе это будет просто фанатизм или сентимент. A real philosophy or real religion it should be based on philosophy. Настоящая религия должна быть основана на философии. And we can make the experiment in the laboratory of our own consciousness. И мы можем провести эксперимент над нашим сознанием в лаборатории, в нашей собственной лаборатории над нашим сознанием. Okay. Гуру Махарадж, у меня такой вопрос. До сих пор непонятно, как мы выбираем духовного учителя, и почему именно эту личность, а не другую, то есть какой-то мистический процесс или что это такое.
still can understand when we decide that somebody will be our spiritual master, how it happened, like what's the process? Is it some mystical process to choosing some spiritual master? No, we have a free will. У нас есть свобода воли. Отеди. Спасибо большое за лекцию, Гурмухар. Скажите, пожалуйста, когда вы говорили, мы должны изменить свое сердце. Как мы можем это сделать? Или это под влиянием практики? Кришна меняет его. So you mentioned that we have to change our heart. So how it happened? We have to change our heart by ourselves, or Krishna make these changes through our practice of devotional service? No, we have to desire to change our heart. У нас должно быть желание изменить наше сердце. If for first qualification we should see that we're in an awkward position. И поэтому первая квалификация, мы должны понимать, что мы находимся в странном положении. Just like I'm giving the example of man and motor goodness, he doesn't think he's in an awkward position. He feels very happy. Так же, как я приводил пример с человеком в гуне благости, он думает, что все нормально, он рад и счастлив таким образом. So we have to be intelligent enough to see that this whole world is full of misery. И мы должны быть разумны настолько, чтобы понимать, что весь этот материальный мир исполнен страданий. Then we'll look for some help. И тогда мы можем искать помощи. Then if we're sincere, Krishna will send us to the guru. И тогда, если мы искренне, Кришна пошлет нам духовного учителя. You say, by mercy of Krishna, one gets guru. Говорится, что по милости Господа мы получаем духовного учителя. By mercy of guru, one gets Krishna. И по милости духовного учителя мы получаем Кришну. But you have to do something. You have to want to know God. И мы должны прикладывать усилия, мы должны хотеть понять Господа. You have to want to know the truth. Мы должны хотеть понять абсолютную истину. Then Krishna will help you. И тогда Кришна поможет нам. From within. Изнутри. He'll bring you into society of devotees. Он приведет нас в общество преданных. That's your good fortune. Это наша великая удача. Как правильно противостоять майе? Или бороться с ней, или просить тем милости тогда, когда она в виде ума мешает двигаться вперед. How we should relate with Maya? We should fight with her, or we should ask her, beg her mercy when she is kind of dragging our mind away from Krishna consciousness? We have to know how she's working. Мы должны понимать, как она работает. The guru's job is to show us, here's Krishna and here's Maya. Now you choose. Who do you want? Who do you want to serve? Обязанность гуру заключается в том, что он показывает в нашей жизни, вот это вот Майя, вот это Кришна, а теперь выбирай, чего ты хочешь, кому ты хочешь служить. Same example. We're like blind, so who do we want to be guided by? The material energy or the spiritual energy? И также с примером слепого человека, кем мы хотим быть ведомыми, материальной энергией или духовной энергией. Once we see how Maya is working, then we won't have this question of how should we pray to her or something. И если мы будем понимать, как Майя работает, то у нас не будет возникать вопрос, как мы должны обращаться с ней. We just won't succumb to her influence. Мы просто не захотим попадать под ее влияние. That requires knowledge. И это требует определенного знания. Therefore, we're saying, study the Shastra. Поэтому мы говорим, изучайте Священное Писание. Read Prabhupada's books. Читайте книги Шупрупады. And chant Hare Krishna. И воспевайте Харе Кришна. Then Maya will be clear to us. Тогда Майя будет ясно представляться нам, что это такое. And we can respect her from a distance. И мы сможем уважать ее, но с дистанции. We don't have to pray to her. Нам не нужно молить ее о милости. Her job is to keep us here if we want to stay here. Ее обязанность заключается в том, чтобы держать нас здесь, если мы хотим оставаться здесь. We don't want to be under her influence, then she has no hold on us. Если мы не хотим оказаться, быть под ее влиянием, она не может нас держать. Sometimes the person asked his guru, well, give me an example of Maya.
Однажды ученик спросил духовного учителя: «Дайте мне пример, что такое майя». The guru runs over to a tree and hold and grasps the tree. И духовный учитель побежал к дереву и схватился за дерево. He says, "Let me go, let me go." И начал кричать на это дерево: «Отпусти меня, отпусти!» The tree is not holding you. Дерево не держит тебя. Майя is not holding you. Майя не держит тебя. But you have to see Krishna, then you won't hold on to the tree. Но мы должны видеть Кришну, тогда у нас, тогда нам не нужно будет держаться за дерево. Another example, sometimes given, we're attached to our body. Иногда приводится другой пример. Мы привязаны к этому, к нашему телу. But why are we not attached to our stool? Почему мы не привязываемся к испражнениям? It's coming from our body. Это же исходит из нашего тела. But we can see, oh, it looks bad, it smells bad, it feels bad, so we don't mind flushing. Но мы можем видеть, что оно пахнет плохо и выглядит не очень, поэтому мы скорее хотим избавиться от него и смываем. When we see Maya how she works, then we avoid her. И если мы видим, как Maya на работе, то мы просто избегаем ее. And because Krishna is right there. He's ready to guide us. Потому что Кришна, он прямо здесь, он готов вести нас. But we're coming from the material side, so we've been guided by Maya since time immemorial. И так как мы из материального мира, мы привыкли под влиянием Майи быть ведомыми с незапамятных времен. When Prabhupada came to London, I was there, we had the first morning he came in the evening, so the next morning everybody came into Prabhupada's room. И когда я был в Лондоне, Прабхупада приехал, и на следующее утро все пришли в комнату к нему. And the wife of the temple president, her name was Janaki, she said, in a very emotional voice, she said, Prabhupada, you're so wonderful, you want to save the whole world. И жена президента храма, ее звали Джанаки Мата, она говорит, что Прабхупада, вы настолько великий, вы хотите спасти весь мир. And Prabhupada said, yes. И Прабхупада сказал, да. But this is Maya's kingdom. It's a difficult task. Но это царство Майи. Это очень сложная задача. So it's our choice. We want to be served by. We want to be directed by Maya. The same example, the blind person. We want to be directed by Maya, or do we want to be directed by Krishna or Guru? Итак, это наш выбор. Мы должны. Мы слепые. Мы должны. И мы выбираем. За кем идти, за Майей или за духовным учителем? But we see that Maya kicks. Но мы можем видеть, как Майя напинает нас. But why should we have a cruel mistress like that? И зачем нам такая жестокая госпожа? But Guru and Krishna, they are very kind masters. Но духовные учителя Кришна, они очень добрые. But we need a master. Им учителя, и мы нуждаемся в учителе. By constitution, we're dependent. По нашему естественному положению мы зависимы. Like the blind man. Так же, как и слепец. We need to be guided. Мы должны быть ведомыми. But it's our choice. We want to be guided by Krishna or Maya. И опять же, это наш выбор. Мы выбираем быть ведомыми Кришной или Майей. Anyone else? Еще вопрос. Okay, we'll stop here. Shrimad Bhagavatam ki. Jai. Shri Prabhupada ki. Jai. Шудрикама Свами Махарадж ки. Jai.